Петренко Константин Иванович, уроженец города Керчи, перенес пять онкологических операций. Первую операцию перенес в феврале 2001 года. Мне удалили правую почку по причине образования онкологии. И потом через каждые два года делали операцию в брюшной полости. Последнюю операцию сделали в сентябре, 16 сентября прошлого года. И в это время я из рабочей газеты узнал о том, что Гай Саркисович лечит больных. Я попросил, приехал мой зять, вот, привез био-нормалин, я пропил, потом через почту заказал еще два комплекта. И потом, и потом меня послали в Симферополь. В Симферополе мне сделали бронхоскопию. И к моему удивлению и удивлению их не обнаружили онкологии правого легкого. Я, например, считаю, что мне помогло то лекарство, которое изобрел, которым я пользовался академик Овека. И я выношу ему большую благодарность. Я приехал сюда больше поблагодарить академика. Ну и, конечно предстать прийти пред ее очи, чтобы он сделал мне рукоположение, попросить еще бионормалина и таким образом продолжить вот это лечение. Вот. Ну, дай Бог здоровья академику, его родственникам, и чтобы он и дальше лечил людей. Да. Ну, в настоящее время самочувствие неплохое. Мне уже 77-й год, 77-й год, это я считаю немало. Я всегда отличался неплохим здоровьем, энергией. Вот. И в настоящее время, конечно, к сожалению, вот, я ушел с работы. Я последние более 12 лет работал преподавателем в университете. В Кельчинском государстве морском технологическом. На кафедре судовых энергетических установок мы готовили судовых механиков. И я там пользовался уважением и авторитетом. И я ушел с работы. Почему? Потому что вот правая легкое не давало мне покоя. Вот этот первый учебный год, который я не участвую в учебном процессе. Ну, если так дело пойдет, я буду так себе прекрасно чувствовать, я приду, скажу, я готов работать, и я думаю, что меня возьмут. И я как раз использую, например, ту методику академика Аврикана, который говорит, что надо служить людям. Вот. Это вам воздастся. Вот бионормализм. Да, да. Я принимал с октября прошлого года. С октября прошлого года я принимал до апреля. До апреля. И в апреле, в конце, я поехал в Симферополь. Там мне сделали бронхоскопию легкой, о чем я уже говорил. И, к удивлению, их не обнаружили онкологии на правом легком. И врачи не знали, что делать. Для меня это тоже было дело. Я поехал туда готовиться к ампутации правого легкого. И это само по себе отпало, вы понимаете? То есть это была бы шестая операция, мне бы удалили легкое. А сейчас оно, я вот дышу полной грудью, вот, вы понимаете, мне хватает воздуха. Вот наши дети живут на пятом этаже, я могу подняться на пятый этаж. Вот, вы понимаете? А показатели, когда вот есть онкология, первый показатель в крови, это соя. Показатель соя. Раньше роя говорили, сейчас соя. Вот. У меня доходило до 65 единиц. Вот. А сейчас у меня 20. Анализ вот такой. Прекрасно. Вы понимаете? Вот это с одной стороны. А с другой стороны, гемоглобин у меня все было высокие. Вот. И в прошлом году, когда меня обнаружили вот эту вот онкологию правого легкого, и Магнабин у меня до 97. Вы понимаете? Я вообще не помню, чтобы я был такой низкий и У меня было 140, 150 даже. Вот у меня хорошая наследственность. Мама моя прожила до 90 лет. И она мне подарила такое вот хорошее здоровье, такое наследие. Я всегда отличался хорошим здоровьем, я всегда был хороший спортсмен, вот, трудился и все такое прочее. Вы понимаете? И вот эта вот болезнь я считал что это у меня заболевание, как у чернобыльца, вы понимаете? Вот. Но когда я столкнулся с более молодыми людьми, буквально 17 лет, я понял, что что-то у нас вот с окружающей средой не в порядке. Вы понимаете? Вот буквально 2001 года я все время живу под прессом. Вот. что у меня вот-вот будет опять операция, вот-вот мне положат на стол. И уже сердце, вы понимаете, не держит. А когда я пропил вот, бенормалин, чай, вот, порошок, свечи, mm -hmm. я почувствовал себя mm -hmm. даже в мои годы совершенно иноличным вот, человеком, который способен еще трудиться. И я, конечно, преклоняю свои колени, хотя я сижу, вот, склоняю свою седую голову. Перед вами, господин академик, вот. Единственное, что я хочу еще сказать, добавить к этому, я желаю вам крепкого здоровья и долгих лет жизни на благо и радость людям. Вы посланник Бога на земле. Mm. В, прошлом, вот в этом году, в Симферополе. Вот это направление, вот это направление, это то, что подтверждение, что я вижу. Это меня направляли туда, вот врач направлял меня в таракальное отделение э, в Симферопольский онкологический центр. Вот это так. Вот, там, вот это последние анализы, вот это последние анализы, которые я сделал месяц тому назад. Кровь прекрасная. Вот это УЗИ органов внутренних. Вот тоже показывает хорошо. А в этой карточке, которая сопровождает меня уже длительно, описание всех тех операций, которые я перенес. И там есть, например, о том, что у меня так и прямо и написано. Рак правого, легкого. Врач написал. И это для меня был приговор. Я думал, что все, рано или поздно я буду лежать ниже травы. Вот. Слава тебе, Господи, спасибо вам. Вот, доктор, спасибо вам, <сёк> Аис Саркисович. Вот, все анализы подтверждают, что я, в принципе, здоровый человек. Я приехал к вам поблагодарить и, конечно, взять бионормалин и попросить, чтобы вы сделали рукоположение.